самых заметных событиях пятницы вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о темах. Официально открыт мобильно-дробильный комплекс на территории речного порта Якутска. Промышленная линия ускорит строительство нового жилого микрорайона. 5 лет назад на станцию Нижний Бестяг прибыл первый пассажирский поезд. С того дня в истории железных дорог Якутии началась новая веха. Расскажем о достижениях компании. В Ленском районе продолжаются перевозки водным транспортом по маршруту Витим-Пеледу-Якутск. Как курсирует теплоход Полесье. Это событие стало уникальной возможностью прикоснуться к богатству культурного наследия. В Якутске отметили национальный обрядовый праздник коренных народов Севера Республики – Кочевье. Эти выходные на территории Якутии обещают быть жаркими. Информацию подтвердили в гидрометцентре. Озвучим данные о погоде. Пострадавшие от ракетных ударов в Курской области продолжает действовать режим чрезвычайной ситуации. Исполняющий обязанности губернатора области Алексей Смирнов на встрече с Владимиром Путиным сообщил, что для эвакуации людей подготовлено 3 железнодорожных состава, где могут разместиться дополнительно 2400 человек. С первых минут уделено огромное внимание медпомощи. Так, в первые сутки количество бригад скорой помощи было увеличено до 34. Выведено 16 бригад хирургов-травматологов. Из регионов России в Курскую область прибыла 61 бригада медработников. В настоящее время в Якутии продолжается сбор гуманитарной помощи для пострадавших в результате обстрелов. В любом случае противника мы выбьем. Для них же это будет огромным поражением и с большими вытекающими последствиями уничтоженной техникой, личным составом. Поэтому тут только терпение и единство. Еще раз говорю, нужно сплочаться, держаться вместе, и мы победим. Ну и также готовы, как всегда, принять нашу республику, всех, кто пострадал от террористических акций украинского государства. Кроме того, Якутия запускает акцию помощи Курской области. Медицинская общественность дала старт акции по сбору и отправке грузов с предметами первой медпомощи для Курской области, население которой подверглось атаке в ВСУ. В акции примут участие медицинские организации со всей республики. Груз собран в оперативном порядке в якутских городских больницах номер 2 и номер 3. Также Якутская медпалата приняла решение перечислить финансовые средства в фонд помощи Курской области от имени медицинской общественности. Конечно, мы не остались равнодушными. Мы решили помочь пострадавшим жителям Курской области. Потому что очень много пострадавших. Люди просто-навсего бросают свое жилье. Мы решили передать пострадавшим жителям Курской области перевязочный материал, расходные материалы, антисептики, дезинфекционные средства. И к середине следующей недели мы передадим нашу гуманитарную помощь в штаб, республиканский штаб. Теперь о лесных пожарах в регионе. По оперативным данным, 67 очагов действуют в Якутии на сегодняшний день с площадью, пройденной огнем, более 550 гектаров. На этих пожарах работают более 1600 огнеборцев, в том числе из местного населения, спасатели, пожарные и работники лесного хозяйства, а также 100 единиц техники. В основном лесные пожары сгруппированы у нас на западной территории. Это и в Вяльвюйской группе районов, в районе Мирнинского улуса, Ленского улуса. Также наблюдают очаги в Алюкминском районе, также по Арктике. Это остаются в внимании. Это ситуация, происходящая в Верхоянском районе. Кроме того, удаленные в зоне контроля действуют у нас и в Амыйском районе. Идем далее. Официально открыт мобильно-дробильный комплекс на территории речного порта Якутска. Промышленная линия по производству щебня ускорит строительство нового жилого микрорайона на территории 162-го квартала. Подробности в сюжете Вероники Таюрской. Район речного порта активно застраивается. В преддверии Дня строителя состоялось открытие собственного комплекса по изготовлению щебня, который способен составить конкуренцию комплексам, имеющим большую мощность. Материал, который сегодня
выходит с этого комплекса, он отвечает всем современным требованиям. По качеству он не хуже тех, скажем, материалов, которые у нас ранее использовались. Даже по данным якутской ПНИС он даже лучше. Поэтому материалом уже заинтересовались наши дорожники, безусловно, строители. Мобильный дробильный комплекс позволяет перерабатывать песчано-гравийную смесь. Как отметили, на запуске материалы идеально подходят для производства товарного бетона, для промышленного и гражданского строительства. В первый год планируется завести 115-120 тысяч тонн песчано-гравийной смеси. В следующем году ожидается увеличение объема. Смесь перерабатывается на данном мобильном комплексе, получая фракции по щебню это 5-20, песок 0,5, ну и отсев 0,5. Применяется в гражданском строительстве, уже многие говорили сегодня об этом, позволяет достичь хороших, высоких показателей по качеству бетона, что позволяет делать более надежные, более стойкие железобетонные конструкции, железобетонные изделия, что очень важно для нас, для Якутии. Застройка жилого квартала будет вестись на протяжении 10 лет. Если сейчас рабочие комплексы работают в одну смену, в которую входит 5 человек, то в будущем планируется расширение штата и ввод второй смены. Данная производственная линия задействует достаточно большое количество людей для изготовления ресурсов, что благотворно скажется на рабочей ситуации в городе и в регионе. Будет производить замечательные материалы, аналогов которых нет в Якутии в целом. Вот, и позволит реализовать множество гражданских, промышленных, дорожных проектов непосредственно в городе и в Республике Якутия в целом. Новый мобильный дробильный комплекс повысит качество производимых материалов и ускорит строительство нового жилого комплекса в 162-м квартале города Якутска. Вероника Таверская, Татьяна Филиппова, Аэлита Махно, Якутск. Между тем, более половины нового жилья в республике вводят в Якутске. Всего за последние 10 лет в Якутии ввели в эксплуатацию порядка 6 миллионов квадратных метров жилья, более 3 миллионов из которых возвели в столице. Среди районов республики по объемам нового жилья лидируют Алданский, Ленский, Мегино-Кангалацкий, Нерюнгринский и Чурапчинский. 5 лет назад, летом 2019 года, на станцию Нижний Бестях прибыл первый пассажирский поезд. С того дня в истории железных дорог Якутии началась новая веха. С каждым годом объемы пассажирских и грузовых перевозок по железным дорогам только увеличиваются, что позволяет компании строить планы по дальнейшему развитию, созданию новых рабочих мест, расширению маршрутной карты. Продолжит Александр Хавренко. В 1995 году в республике была создана компания «Железные дороги Якутии», главной задачей которой было строительство новой ветки магистрали до поселка Нижний Бестях. Со сдачей линии в эксплуатацию республика смогла решить сразу несколько стратегических задач. Первое – это, понятно, население, это социально значимые перевозки. Поэтому сегодня мы ведем активную работу по перевозкам пассажиров поездами и вагонами беспересадочного сообщения. Вторая задача – это обеспечение северного завоза, потому что прибытие на станцию Нижний Бестях железной дороги дает гарантию того, что максимальный объем перевозок можно перевести для Республики Саха-Якутия. Железная дорога до Бестяха – это гарантия стабильности и уверенности, что эти перевозки будут выполнены. Ну и третья задача, которую мы решаем, это оказание содействия промышленности республики в ее развитии. Сейчас в парке компании порядка 50 локомотивов, каждый из которых выполняет задачи по перевозке пассажиров и грузов. Для обслуживания этих машин в Нижнем Бестяхе был создан железнодорожный колледж, который поставляет на железные дороги Якутии новых специалистов. Один из них – Николай Сидоров. После получения диплома пришел в компанию помощником машиниста. После нескольких лет практики и повышения квалификации Николай стал машинистом и ни разу не пожалел о своем выборе. Когда сам в детстве следовал пассажирам в поезде, можно сказать, мечтал стать когда-нибудь машинистом. Работа престижная, заработная плата у нас достойная, компания хорошая, предоставляет всем
необходимым для своих работников. Большой парк локомотивов и вагонов требует постоянного ремонта и модернизации. Понятно, что сильнее всего изнашиваются колеса. На первых порах все ремонтные работы делались за пределами республики. Сейчас же у компании собственное депо, в которых эти работы выполняются в меньшие сроки и с минимальным простоем. На сегодняшний день мы отремонтировали порядка 244 локомотивных колесных пар в объеме обыкновенного и полного освидетельствования, замены элементов, и порядка 920 колесных пар вагонных в объеме текущего, среднего и капитального ремонта. Да, до этого мы вынуждены были отправлять на ремонт наши колесные пары в Уссурийск, в Красноярск. Коллеги вагоно-пассажирской службы отправляли в Шилку. То есть это время, это удаленность. На ближайшие несколько лет у компании большие планы по развитию. Это и замена и модернизация локомотивов, в том числе и на машины, работающие на природном топливе. И, конечно же, расширение географии перевозок, вплоть до Магадана и Охотского моря. Александр Хавренко, Ниргун Старостин, Нижний Бестях, Алдан. Ну а в Ленском районе продолжают действовать субсидированные перевозки водным транспортом по маршруту Витим, Пелидуй, Ленск. Полесье курсирует от поселков в районный центр ежедневно, кроме вторника и субботы. Свободные места на теплоходе бывают очень редко. Продолжит тему Светлана Болеева. Пятница. Конец рабочей недели. На причале, как всегда, много народу. Кто-то провожает родных, кто-то едет сам, Витим или Пелидуй, отдохнуть. Есть и те, кто водным транспортом добирается до аэропорта Салакан, чтобы улететь в другую точку нашей страны. Так, например, внучка Ирины Дубровиной гостила у бабушки в Ленске. Теперь девочка с мамой отправляются в Витим, чтобы оттуда улететь домой, в город Сургут. И вот провожаем иногда раз в 2 года на Полесье. Один раз я, конечно, тоже в Витим съездила на Полесье, мне очень понравилось. Я даже не ожидала, очень понравилось. И охота каждое, конечно, лето туда съездить. Я вообще с Витима, у меня там малая родина. Родилась там, до 5 лет жила. Ирина рассказывает, что ее родные родились в Ленске, но проживают и прописаны сегодня в Сургуте, поэтому льготы на них не распространяются. Очень обидно, и полная стоимость билетов существенно бьет по карману. Она у нас иногородняя, и мама у нее иногородняя. Им билеты получаются дорого. У нас-то скидка у местных, а у них получается дороговато. Хотя они родились, выросли здесь, но вот уехали, недавно переехали. Любовь Михайловна с мужем в выходные решили провести в Витиме. У супругов запланирован ряд дел. Мы едем не в отпуск, мы едем на выходные, попроведывать родственников, и, сходить на кладбище, поправить могилки, потому что такой возможности не было до этого. Вот сейчас решились, надо сделать. Большое спасибо администрации района, что сделали для жителей субсидированные билеты. Это очень важно для снятия социальной напряженности населения. Полесье курсирует между районным центром и отдаленными поселениями 4 раза в неделю. Понедельник, среду, пятницу и воскресенье. Свободные места бывают редко. Большим спросом, да, приезжих, например, тоже ездят. На сегодняшнее число там 9 билетов свободных от 35. Если изменения, то дым, туман, задержка бывает и все. А так сообщается заранее. Вся информация пересылается через WhatsApp. Стоимость субсидированных билетов остается прежней. Как мы уже сообщали, субсидированный билет от Ленска до Витима обойдется в 2900 рублей. От Ленска до Пелидуя – 2600 рублей. Детям до 5 лет проезд бесплатный, без предоставления места. С 5 до 10 лет со скидкой 50%. Отметим, что районная администрация субсидирует направление Ленск-Пелидуй-Витим с 2018 года. Ежегодно увеличивается сумма контракта. В этом году она составила более 20,5 миллионов рублей. За счет этих средств пассажиры платят за билет только 40% от его стоимости. Светлана Болеева, Алексей Семенов, Ленск. Еженедельно органы местного самоуправления с глазу на глаз решают вопросы нерюнгринцев. С начала года на прием главы по личным вопросам обратилось 160 человек. На этой неделе глава города Нерюнгри Илья Гудошник встретился с жителями, которых волнуют вопросы переселения, благоустройства придомовых территорий, создания приюта для бездомных животных и многое другое. Прием проходит в формате личного общения. Мы сейчас дадим справку вам, на каком основании вы дали.
Люди могут высказаться, мы их слушаем внимательно, стараемся моментально отработать те вопросы, которые лежат на поверхности. Если это вопросы более глубокие, мы их немножко дольше отрабатываем. Но тем не менее граждане могут рассказать о своих проблемах. Мы как администрация рассматриваем их и себе берем в работу, в план работы. Действительно, большое количество граждан за этот год уже прошло, и они увеличиваются, потому что люди, конечно, хотят лучшей жизни, и мы как администрация, как их главные помощники, стараемся это сделать. Самое главное – не потерять корни. Группа компании «Алроса» продолжит поддерживать коренные малочисленные народы Севера. Во главе угла сохранение устойчивого развития, обеспечение законных интересов и культурного наследия. В чем выражается поддержка и насколько это важно для самих коренных народов, расскажет Надежда Саханская. Уникальность любого народа заключается в его самобытности. Однако коренным народам, несмотря на многочисленные права, закрепленные в Декларации ООН, приходится сложнее всего. На стадии первоначальных контактов именно они сталкиваются с особыми проблемами, которые часто остаются незамеченными окружающим миром. Чтобы сохранить самобытность народов и приумножить возможности оставить свое наследие, «Алроса» в тесном взаимодействии с Ассоциацией коренных малочисленных народов Севера реализует соглашение, финансируя различные проекты. С прошлого года компания «Алроса» ввела также дополнительный инструмент поддержки. Мы подписали соглашение с Ассоциацией коренных малочисленных народов Севера. Мероприятия, финансируемые в рамках данного соглашения, направлены на сохранение языка, письменности, обычаев, культуры коренных народов. Один из реализованных проектов соглашения – производство мультфильмов на языках коренных малочисленных народов Севера. В основу мультиков легли сказания и легенды коренных народов, проживающих в Якутии. На данный момент создано 6 эпизодов, и команда студии продолжит работу над новыми сериями. На днях права на мультфильмы были переданы национальной вещательной компании «Сахат» для показов на детском телеканале «Току». Давно была идея создания такого цикла мультфильмов именно по сказкам народов нашего Севера, чтобы наши дети смотрели мультики родного края. Мы хотим сделать полноценный цикл анимационного сериала, а в анимационном мире это порядка 20 серий. Да? Сейчас у нас готово 6 серий, то есть нам предстоит еще очень большая работа. В рамках поддержки народов Севера компания «Алроса» намерена подписать повторное соглашение. Оно имеет большое значение для сохранения и развития языков, традиционного уклада жизни и промыслов коренных народов. Мы к этому шли давно, И на самом деле, вот, конечно, да, допустим, компания «Алроса» присутствует не во всех районах республики, да, ведет свою алмазную добычу, но вместе с тем, как главный акционер, да, Республика Саха-Якутия «Алроса», республика получает дивиденды, строит социальные объекты. Сейчас уже конкретно в этом соглашении мы прописали реализацию проектов, которые в первую очередь важны для нашей общественной организации. Такие как поддержка родного языка, культуры. Первый год мы получили финансирование как общественная организация. Проекты прошли успешно, мы отчитались. Сейчас на подходе у нас подписание второго соглашения. Стороны готовы к реализации мероприятий уже в ближайшее время. Соглашение продолжит многолетнюю совместную работу, и уже сейчас можно говорить о конкретных мероприятиях по сохранению национальных языков и культурного наследия северян. А пока это единственное подобное соглашение в республике. В ассоциации надеются, что опыт и практика «Алроса» в этом направлении станут примером для других предприятий-недропользователей. Надежда Саханская, Владимир Павлов, Якутск. Ну а это событие стало уникальной возможностью прикоснуться к богатству культурного наследия. В Якутске отметили национальный обрядовый праздник коренных народов Севера Республики – Кочевье. Участники исполняли танец тотемов, выступали в национальных костюмах и рассказали о своей культуре. Подробнее о программе «Яркого дня» расскажет Дарья Короленко. Событие по традиции началось с яркого парада и дефиле в национальной одежде. Продолжилось танцем тотемов и ритуалом обряда очищения и приветствия у костра предков. А любая культура вырабатывает свой идеал. В рамках праздника жители города могли принять участие в мастер-классах по декоративному прикладному искусству. Мастер-класс у меня должно быть из сухожилия сделать нити. Нити – это старинные методы. Очень сложно берутся. Я вот заказывала 4 года, в этом году только отправили. Ее надо сначала побить молотком. Оно же высушенное было. Потом надо очень долго мять.
потом надо очень долго вот это разделывать по нити, и потом надо вот прямо на ногах наши бабушки делали, а мы сегодня здесь попробуем. Не упустили возможность посмотреть на выступления местных коллективов и этнические ассоциации из 16 регионов нашей страны. Ими стали участники всероссийской конкурсной образовательной программы «Коренные малочисленные народы России». Здравствуйте, СНР. Это по-нашему по-челкански «Здравствуйте, СНР». Я из Республики Алтай, по национальности челканец. Хороший праздник коренных малочисленных народов и вообще коренных народов. Он у нас проходит, наверное, можно сказать, в похожем формате. Есть такие активные люди, сподвижники, которые двигают культуру, двигают свой народ, и им безмерное уважение. Ну а для того, чтобы узнать подробнее о том, как жили северные народы Якутии, здесь для этого были установлены специальные вот такие вот юрты. Тут можно было узнать всю информацию о родословной народов, о их семье, о быте, национальной одежде, ну и о их культуре. Здравствуйте, дорогие телезрители, друзья, гости. Мы представители лесных юкагиров, поэтому у нас в основном в украшениях присутствует бисер, рыбная кожа. Вот, допустим, вот эти украшения, они здесь из рыбьей кожи, и лапки гагары или лапка гусей или уток. Главный атрибут у нас у юкагиров – это солнце, сакральный символ, поэтому солнце присутствует у нас вот здесь и тут на плечах, а вот эти бахрома, она отпугивает злых духов. Финалом церемонии открытия стала презентация семей коренных народов Севера «Радуга единства». Напомним, праздник Кочевья 2024 приурочен к Международному дню коренных народов мира. В этот день по всему миру поднимаются актуальные вопросы, связанные с сохранением родных языков и традиционного образа жизни. Дарья Короленкова, Станислав Потапов, Якутск. НВК «Саха» продолжает запись детских сказок. Сегодня записали перевод якутских сказок на русский язык. Отметим, что сказки озвучены голосами наших коллег, телеведущих, техников, работников дирекции телеканала «Якутия-24». За звуковое и музыкальное оформление взялись продюсер по звуку Станислав Олесов и студентка Жанна Жиркова. Подкаст аудиосказок для детей можно послушать в приложении НВК «Саха» в разделе «Подкасты». Проект реализуется в рамках Года детства в Якутии. Я очень вас люблю. Сладкими и сочными, как на подбор. Давайте поскорей пойдем купаться. Далее о погоде. Эти выходные на территории Якутии обещают быть жаркими. Информацию подтвердили в гидрометцентре. Несмотря на это, уже на следующей неделе ожидается падение температуры с постепенным приходом северного циклона. Подробнее о погоде в сюжете Тимура Колмогорова. Август начался с более прохладных дней, но с поступлением теплой влажной массы с юга температура постепенно вернулась к стандартным отметкам середины июля. В выходные дни в юго-западных, южных и центральных районах преимущественно без осадков. Температура воздуха будет стоять на отметке в 25-30 градусов тепла. В северных районах ввиду активного циклона ожидаются небольшие осадки, местами умеренные дожди и порывистый ветер до 14 метров в секунду. В столице Якутии же погода в выходные дни обещает быть максимально жаркой и солнечной, как в июле, до 29 градусов тепла. В связи с этим важно провести эти дни с пользой и хорошенько отдохнуть, ведь уже на следующей неделе ожидается прибытие холодного фронта в Якутию. За холодным фронтом будет поступать арктический воздух. Температура опустится до 17-22 градусов. В центральных районах ожидаются кратковременные и даже сильные дожди. Конечно, погода будет нестабильная, она у нас меняется. И циклоны у нас при этой форме циркуляции широтной, они у нас будут частенько проходить по северу, по западу. Поэтому будет погода неустойчивая, можно сказать. Якутяне не отчаиваются и уже готовят планы как на ближайшие выходные, так и на следующую неделю, ожидая в августе как можно больше теплых деньков. Конечно, лето же заканчивается все-таки, и хотелось бы, чтобы август, конечно, был теплый, чтобы получить побольше витамина D. Зимой же у нас очень холодно. Обычно я выезжаю куда-то за город, Алдан, что-то такое. Хорошо бы, конечно, еще теплые деньки, но так же всегда бывает, это нормально. Мы живем в Якутии, поэтому
Мне кажется, это так и есть. У нас август всегда такой переменчивый. Хотелось бы, конечно, еще побольше погреться на солнышке. Все-таки август, а потом все-таки школа начнется и начнется дождь. Человек предполагает, а Бог располагает. Что ты скажешь? Погода нами неуправляема, поэтому надо просто быть готовыми. И все. И у природы нет плохой погоды. Летних дней становится все меньше и меньше, а осень уже приближается. В связи с этим погода августовских дней будет переменчива и сильно зависеть от приходящих циклонов и антициклонов с севера и юга региона. Тимур Калмогоров, Григорий Хлопков, Якутск. И о спорте. Якутяне с переменным успехом начали выступление на Олимпиаде. Аел Лазарев потерпел поражение. В 1/8 финала он уступил двукратному чемпиону мира Амиру Заре из Ирана со счетом 0-5. Но шансы на медаль у Лазарева еще остаются. Амир Заре считается одним из фаворитов. Тогда Лазарев сможет бороться в утешительной схватке. Другой якутянин Виктор Рассадьян вышел победителем из своей встречи со счетом 8-2. Ему противостоял представитель Греции. Затем борцу из Якутии покорился представитель сборной Китая Лу Фэн. Победа со счетом 7-4. Впереди полуфинальная схватка. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Всего доброго и удачных вам выходных.